Перед началом данного видеоролика хочу попросить тебя поставить лайк, а также подписаться на канал и поставить колокольчик. Для меня очень важно, чтобы первыми мои истории могли посмотреть именно подписчики. С чего бы лучше начать мою жуткую, но правдивую, а оттого еще более ужасную историю? Наверное, стоит рассказать немного о себе. Мне 23 года. Работаю менеджером в небольшой турфирме. Вместе со своей девушкой Леной снимаю квартиру в спальном районе на окраине нашего города. Детей у нас пока нет, но это к лучшему. Честно говоря, не готов я еще к этому. Для себя пожить хочется. Живем мы в старой панельной хрущевке. Нетрудно догадаться, что слышимость у нас отличная. Имени и места проживания своего называть не буду. Это ни к чему. Пожалуй, теперь можно перейти к основной части повествования. Началось все месяца 3 назад, во вторник. Как обычно, в 9:30 я уже был дома после рабочего дня. Мы поели свежесваренных пельменей с Ленкой на ужин. Полчаса потупили в телефон и в 11 легли спать. Впрочем, сон мой продлился недолго. В 1:00 ночи меня разбудил какой-то стук. Стучали откуда-то сверху, ритмично так. «Лен, ты тоже это слышишь?» Полушепотом спросил я. «Ну, стучат и стучат. Заняться кому-то нечем. Спи давай. Завтра вставать рано». Легко-то и говорить. Она у меня спит, как убитая. А у меня сон чуткий. Я от любого писка просыпаюсь. А тут стучат. Еще и отчетливо так. Почему-то я сразу подумал на Серегу, алкаша соседа этажом выше. Походу, опять нажрался и херней мается. Он по пьяни и не такую дичь вытворял. Не пойду я сейчас к нему. Мало ли, что от пьяного человека можно ожидать. Завтра поговорим. Проворочившись в постели еще час, я все-таки уснул. Настроение с утра было паршивое. Мало того, что я разлил кофе прямо на стиранную белую рубашку, так еще и проспал почти на полчаса. Будильник просто не сработал. Выбегая из квартиры, я застал Серегу курящим на лестничной площадке. «Серег, блин, что это вчера было? Ты мне 2 часа не давал заснуть своим стуком. Заканчивай ты это дело, а лучше совсем пить бросай». Серега лишь удивленно пожал плечами, смотря на меня, будто не понимал, о чем я говорю. Ага, конечно, все он прекрасно знал, хотя с пьянки можно и не такое забыть. Постепенно день стал налаживаться. Опоздал я всего на 5 минут. Впрочем, и это осталось незамеченным. Миши, моего начальника, сегодня не оказалось. В остальном все было как обычно. Хотя, к вечеру у меня снова появилось нехорошее смутное предчувствие. Если бы я тогда знал, с чем оно связано. Как и вчера, мы с Ленкой покушали и легли в 11. Но сон мой опять продлился недолго. Снова этот непрекращающийся стук. Мне уже было не смешно, я был на взводе. Да сколько можно? После этой мысли я взял телефон и без раздумий набрал Серегу. «Да что за хрень? Объяснил же тебе по-человечески. Давай выходи на этаж, по-мужски поговорим». Буквально наорал я на него и бросил трубку. Одевшись, с четкими намерениями поставить этого алкаша на место, я быстро вышел из квартиры. Сейчас доходчиво ему объясню, подумалось мне. Но поднявшись на полпролета, я понял, что моим планам не суждено сбыться. Все тело окаменело от ужаса. На потолке, прямо возле Серегиной квартиры, повисло нечто. Нечто среднее между пауком и осой, человеческих размеров. Хотя у него и не было крыльев, но зато было огромное яркое жало в черно-желтую полосочку.
явно предназначенное для поражения жертвы. Но не 8 лапок, как у паука, а с 2 десятка огромных лапищ, которыми оно перебирало, плетя паутину и мелодично постукивая. На лице, если, конечно, можно это так назвать, светился десяток безумных, внушающих первобытный ужас желтых глаз, а из пасти раздавалось негромкое шипение. Все тело было покрыто мерзкими чешуйками. Меня чуть не вырвало. Эту картину я запомню на всю жизнь. Большей мерзости я никогда не видел. Бешеный страх пересилило желание как можно быстрее бежать отсюда. Но пересилив его, я, медленно пятясь, спрятался за трубу мусоропровода. Господи, что это такое? Хоть бы Серега не вышел. Не успела эта мысль до конца оформиться в моей голове, как послышался скрип двери. Это был Серега, по моей вине вышедший на площадку. Дальше события развивались слишком быстро. Уже через секунду он оказался на полу, накрытый этим существом. Пронзив его своим жалом, оно впрыснуло какую-то жидкость, а затем начало плести кокон. Через полчаса Серега был полностью замурован внутри белой липкой массы, а существо потащило его куда-то наверх. Походу, у него убежище на чердаке, подумал я. Скольких запоздавших или поздно вернувшихся жильцов оно уже погубило? Не знаю и знать не хочу. Окончательно убедившись, что паук где-то сверху, я быстро спустился к себе в квартиру, закрыв дверь на 2 замка. В ту ночь мне уже не удалось уснуть. Медлить я не стал. Тем же утром мы с Леной съехали в оперативно найденную другую съемную квартиру. Лена, конечно, очень удивилась, но я сказал, что хозяин написал мне о сильном повышении цены за съем, и она успокоилась. Хорошо, что моя девочка не знает правды. Хоть я и пытался забыть об этом кошмаре, до сих пор это нечто является мне в самых ужасных снах. И я молюсь, чтобы посреди ночи вновь не услышать этот злополучный, ритмично-мелодичный стук.